Друзья, давайте посмотрим расклад «Ветер перемен». Чего ждать? Для кого расклад, кто вы? А вы женщина эмоционально, которая реально чего-то ждете. 7 пентаклей, королева кубков. Нежное, приятное в общении. Так, какая-то ситуация с мужчиной у вас перевернулась. Затяжная ситуация по умеренности. Долго висите. Умеренности дьявол, да. Черное и белое все смешалось. И ангел, и демон. Восьмерка пентаклей. Женщина работает, да, занимается собой, императрица. А женщина состоялась как мать, бизнес-леди, жена и так далее. Так. А и такая, которая придет сюда на помощь. Рыцарь кубков и шестерка пентаклей. Ну, зависшая непонятная ситуация с активным мужчиной. А вот они и перемены, да. Из плохого вывернули, повернулась жизнь, да. Что-то хорошее, но здесь опять же какой-то выбор. Такое чувство, как могут за вами наблюдать. Что вы будете делать? Была ситуация, да, было все хорошо, потом был поворот, и сейчас вы можете находиться в отшельниках. Женщина королева кубков, непонятная ситуация с мужчиной, всегда готова помочь. Ситуация такое и черное, и белое, кармическая ситуация, старшие арканы вышли. И все как бы зашло в тупик, да. Иду по жизни одна, не знаю, что мне делать. Хорошо. Какой для вас будет ветер перемен? Какой для вас будет ветер перемен? Договор с мужчиной будет закончен. Ветер перемен, что король пентаклей и его договор, все уже. Здесь все выжженная земля. Здесь нет ничего. Если у вас был супруг и договор супруга, он закончен. Какой для вас ветер перемен? Так. Для вас ветер перемен, что какая-то информация, вот из-за информации придется злиться, да, и вот дела ваши застопорятся. Ветер перемен, что вы чего-то не видите. Не видите, что работа идет. Для вашего счастья работа идет. Здесь кто-то вот прям какой-то умный человек над этим трудится. Ветер перемен, что у вас все получится, да. Придется от чего-то отказаться. У вас все получится, но придется от чего-то отказаться. Может быть, от поездки. Может быть, от каких-то людей придется отказаться. Так. Придет информация от женщины, которая вас может расстроить. Но все равно женщина будет подавать информацию эту с каким-то двойным дном, да, то есть с каким-то выбором, королева мечей. Какой для вас ветер перемен? Знаете, ветер перемен такой, что и вы и со своим пониманием в своем обществе вы не находите, становитесь на выбор. И новое, вы не хотите ничего делать нового.
Как-то так. Вы ушли в работу, занимаетесь работой. Возможно, не особо хотите с кем-то общаться. В закрытом положении, в запутанном. Какой для вас ветер перемен? Ну, в принципе, удачный, да, вы будете исполнять желания, конечно, здесь будет депрессия, огорчение, но все-таки здесь будет какая-то помощь вам. И помощь солидная. Смотрите, рыцарь, рыцарь Пентаклей, карта император. Здесь получение денег. Вот получить какой-то договор, но, как сказать, минуя закон, что ли. А ветер перемен в том, что страхи, комплексы, зажатость, какая-то тревожность надо уже переворачивать. А темные времена для вас уже прошли. Вы будете защищать свои границы, ждать своих урожаев. Возможно, ну как бы реализовывать себя в двух направлениях. Здесь будут какие-то поездки, да. Реализация себя в двух направлениях. Будьте сосредоточены на работе. Здесь в вашем поле появляется какой-то работник, но работник такой непростой. Работник, король, ну, помощник, я бы так сказала. Король кубков, который будет вам... Почему непростой? Потому что он может выпивать. Дьявол, туз кубков и умеренность. И вы как-то будете бороться со всем этим. Еще здесь может быть завязка с женщиной, сестрой либо мамой, с королевой пентаклей. Разговор какой-то жесткий, да, который вам не понравится. Будете вспоминать прошлое. Женщина это родовая. Возможно, вы попросите у нее прощения, либо она у вас. То есть всплывет прошлое, и здесь будут какие-то важные слова сказаны. Так, ну смотрите, возрождение. Карта Солнца. Вот знаете, такой момент. Если вы с какой-то родственницей переговорите, вы прям наберете сил. Такое чувство, как будто к вам вернется ваше родовое. И начнется какое-то движение в вашу сторону. Еще одна женщина. Вам женщина будет помогать. Будет помогать информация, какими-то делами. Возможно, ну как, какого-то специалиста вам посоветуют, да. А вы все равно будете ждать подвоха, корысти, какой-то неприятности в вашу сторону. Все равно будете поступать мудро. Иерофант и маг, вы пройдете тот урок, который вам уготовила судьба, скажем так. Четыре пентакля, юстиция и звезда. Знаете, вы получите то, что хотите. Допустим, вы боретесь за квартиру, да? Например, вот если здесь с королем пентаклей уже все, договор расторгнут, и вы делите имущество, то вы получите свое, вы получите. Четверка пентаклей, угол дома, да, юстиция, документы на этот угол и карта звезды. Что это ваше? Хотя будет тяжело. Пройдете через трудности. Но логика и быстрая реакция вам поможет. Даже придется, допустим, не для всех, переехать, да. Либо, как вариант, доказать кому-то, вот, что это именно, допустим, ваше имущество, ваша машина и так далее. С королем мечей здесь будет закончено.
И опять же вы выходите. Вы выходите, вот ваши перемены. Это кармичность, да, башня. Вы пройдете через эти перемены, и вы победите. Последняя карта колоды. Отличный расклад, я считаю. Так что я вам этого и желаю.